И сейчас от бычка как загорелось. Да. Свою липту нес. Да на траву-то не плескай, японский бог. Подумала, попробовала, нахуй. Да, Настя, не заворачивай. Я не понял, кончилась финита-то, и говорит, что финита. А там оставалось еще после него. Да не пущу я тебя. Тушить еще рано, пацаны. Куда тебя пустить?